Ну что, салют, Екатеринбург. Все как обычно. Пару дней, полежал дома. Первый заказ. Время 7:27. Сегодня понедельник. Вроде бы 28 число. Да. 28 число. Подрубил мой район. Поехали поработаем. Вижу, прошлый видос вам зашел. Решил поснимать чуть почаще. Самое важное видео, наверное, будет 1 сентября. Оно будет либо снято с моей работой, либо снято без работы. Там посмотрим. Потому что появились сомнения у многих о том, получится ли у нас работать без лицензии или нет. Вот так вот. Ну а все, мы поехали на первый заказ по моему району. 4 минуты 395 рублей. Поехали дальше. Так, холодно вообще. 9,5 градусов. Осень наступает. Хоть печку включай. Что думаю? Думаю подрубаться дальше, убирать мой район. Вроде с пробками проблем нет. Да покататься. Коэффициенты горят. Я сейчас буду стоять тут тупить. Посмотрим, что будем делать. Еще минуты 2 постою. Если заказ не прилетит, подключаюсь и поехал работать. Ну что, тянуть за хвост кота я не стал, поэтому взял заказ. Плюс 320. Среднюю подачу. Поехали. 25 минут потратил, нормальная цена. 589 рублей. Еще не до конца я здоров. Так. Что у нас тут по 520, да? Сюда мы можем доехать очень быстро. Погнали, еще 520 возьмем. 9 минут, дольше ехал я. 307 рублей. А почему она была не с Лужи? Интересно. Тоже неплохо. Напишешь сейчас поддержку, скажут, вы находились не в зоне минималок. Ладно, что бывает. Даже не расстраиваюсь уже по этим поводам. Едем дальше. Солнышко начинает появляться. Время без 15. 10 утра. Такая касса на 4 заказа. И едем дальше, Еще одну минималочку планирую выдернуть. Ну а дальше работаем. В Екатеринбурге обычно цели дают со вторника по понедельник. Завтра вторник. Вот мне интересно, как будет происходить этот момент, если, например, дадут водителю цели, а в пятницу, 1 сентября, его отключат. Принял решение я поехать домой на завтрак. Позавтракаю. А там дальше видно будет. Вот и заказ в сторону дома. Плюс 90 взял сразу. Поехали! Смотрите, куда он мне заказ давал.
Пассажир отменил его. Я ехал в сторону дома. Вот сюда. А он мне кидал его в центр. Типа, ты домой едешь, в центр заскочи, человека отвези, а потом едь домой. Я просто проскочил мимо этого человека. Поехал дальше по своим делам. Спустя 10 минут езды человек, видя, как я еду по карте, уже подъезжаю к дому, начал мне звонить и уточнять, где и кто. Ну, в поддержку опять бессмысленно звонить. Я уже вообще к ним не обращаюсь, потому что там идиоты, разговаривающие с бичом стандартным. Это облегчит вам путь домой, вы можете взять пассажира. Ну, короче, в любом случае вы отказаться не можете, так что закройте свой рот и везите. Но нет, я так делать не буду. Пусть страдает пассажир. Все, пригнал, ладно, поехал. Пошел позавтракаю. Успокою нервишки. Так, сегодня будет не очень смена. Я еще, видимо, не до конца восстановился. Не очень хорошо себя чувствую. Время 1 дня. Я выехал. Поеду, чуть-чуть покатаюсь. Не знаю, посмотрим, короче, как будет сегодняшний день. Первый заказ. Поехали, водичка кончилась, к сожалению. Ехал 31 минуту. Все было ништяк, пока люди не подумали, что они тупые. Небольшое ДТП, и все, это такая проблема стала сразу для людей. Они затупили, не знали, как объехать, давай перестраиваться с одного ряда в другой. Ну, короче, как обычно, отморозки. Пошел дождь. Это круто. Дождь такой хорошенький, но он и был по прогнозу. Поэтому сейчас будем включаться, продолжать работать. Что-то так состояние немножечко не до конца я, конечно, еще восстановился. Вот, ну посмотрим, что у нас сегодня выйдет. Пока вот так. Раскачанный день, так скажем. Раскачиваемся. Таксишная погода! Вау! Блин, я все не включаюсь, потому что хочется очень сильно попить чего-нибудь, приобрести. Вот сейчас доеду до ближайшей КБшечки, возьму что-нибудь попить и сразу же включусь. Но как раз параллельно окажусь на юго-западе. Дождь прям вообще с таким ветром сильным. И дороги залило так нормально. Так что коэффициент мощный. Ну, дворники у меня на первой как бы не справляются. Приходится вот на второй скорости. Потому что вообще не видно нифига. Так что как-то так. Даже настроение приподнялось. Кайфово, когда дождь идет, а ты в тачке сидишь. Мне нравится, когда ты в тепле, в уюте. Вот сейчас в зеркала ничего не видно, да? Классная есть штука, которая называется подогрев. Вот я ей активно пользуюсь в дождь. В это время можно включить ее. И, соответственно, зеркала прям сразу так на глазах хоп-хоп-хоп оттаяли. Тоже хорошая функция. Плюс 300. В Пышму на 40 минут, конечно же, нет. Прям катастрофа какая-то. Взял заказ. Чтобы вы понимали, сейчас в аэропорт стоит поездка
1000 рублей. Вот. То есть обычно эта цена где-то рублей 600. Ну, кэфы идут 280, 300, 310 такие. Сейчас посмотрим, как у нас будет складываться движуха. Лил бы он так допоздна, вообще было бы отлично. Он еще с порывистым ветром, то есть идти под дождем, даже под зонтиком вообще без вариантов, как бы только переждать или такси. Самокатики стоят, не думаю, что они сейчас кому-то понадобятся. Ну вон лужи, смотрите какие. Прям вообще нормально. Короче, кайф. Кайф. 6 минут 359. Вообще бомба. Поехали дальше. Еще 6 минут 379. Супер просто. Фотоконтроль машины через 20 часов. Мы пока отложим этот момент. Поехали дальше. 14 минут. Вот такая вот цена. Поехали дальше. Говорят, всю неделю будет такой дождь. Это было бы замечательно. Так, ну а что, мы продолжаем. Я не знаю, сколько там у меня получается в час. У меня даже нет времени посчитать, короче. Я как могу отстреливаюсь от какой-нибудь ваты. В город стал в пробке, хотя время всего 3 часа дня. Люди тупят. Дождь же, как не затупить? Это ж первый раз такое у нас. Ну, это банальщина, классика, первый снег, сильный дождь, ну и так далее. Сами знаете. Вот и все. Так, еду на заказ Шейкмана. Нужно забрать паса. Какой-то там супер коэффициент был. Но тут везде сейчас супер коэффициент, поэтому... Работа просто супер, просто в кайф, потому что ценники все идут 380, 420. Главное не взять дальняк. Вот дальняк, он будет стоить также, ну, рублей там 700, например. Но, блин, по времени ты потратишь минут 40 за 700 рублей. Когда можно, там, вот как я катаюсь, да, по 12, по 15 минут делать 350-400 рублей. Соответственно, за 40 минут я могу сделать 2 заказа и взять 3-й и проехать минимальный километраж, заработать. Ну, короче, эффективность, как вы понимаете, она нужна. Вот к чему я всегда стремлюсь, ради чего я, в принципе, и катаюсь вообще. Если катать все подряд, что-то там, что-то тут, сильно не заработаешь. Вот сейчас вот какой-нибудь Уралмаш тебе стрельнет, да, он будет 800 рублей, но ты туда будешь ехать, а с этими затупками еще дольше, и там какая-нибудь авария, какая-нибудь... Еще меня прикалывает, когда тачка едет медленно-медленно. Я думаю, что он так медленно едет? А он весь запотел. Человек, наверное, не знает, что есть такая функция в его автомобиле, кондиционер. Просто включаешь, и машина не потеет. Ну, не машина, а стекла. Но им плевать. Они едут руками, что-то там трут. Я думаю, да уж. Эти люди автовладельцы, автолюбители. То же самое зимой происходит, когда идет ледяной дождь. Просто нужно выключать воздух на стекло, чтобы оно не нагревалось. И тогда просто снег отпадает. Но некоторые, наоборот, включают горячий воздух, идет налить на дворники. Ну, знаете, да, наверное, что мне объяснять. Так, все, забираем пассажира и едем. 15 минут, 381 рубль. Что думаю? Думаю, что сейчас начнутся жесткие пробки.
и уехать к себе на райончик. Ну тут пока нету, да, ничего. Хотел, короче, вот здесь поработать по моему району. Видимо, пока не судьба. Ну, короче, сейчас будем по обстоятельствам что-то смотреть, думать. Видимо, к дождю уже адаптировали приложение. Ну, либо машины выехали, те, которые дома сидели. Поэтому, как бы, вроде бы и кэф, вроде бы и спрос, но он уже уменьшается. Ну, в целом, 10 заказов, неплохая сумма, я считаю. Это учитывая, что я и дома провалялся, и утром, и покайфовал, отдохнул. Там и жена поработать успела. Ну, короче, все такое, не торопясь. Ладно, что, включаемся дальше. Короче, кэфы сначала спали, потом появились. Стою, вот такая касса, никуда не двигаюсь. Коэффициенты вот такие. Летит какая-то вообще шляпа. Даже вот я не знаю, как лучше поступить, что сделать. Может быть, все-таки уехать в сторону дома. Но тут тоже не такой уж и большой коэффициент. Думаю, мозгую, короче, пока. Погодка не улучшается. Заказы в центр, короче, стоят 520-560 рублей примерно. Ну, там еще минус это херотень типа Яндекс Плюса и все такое. Я, короче, каким-то образом стараюсь держаться где-то вот на окраинах, лишь бы не попасть в центр, потому что там просто жесть. Там просто жесть. 7 баллов. Что-то вот типа того. Все красное. Все тупят. Ну, как обычно, короче. Поэтому вот так вот. Еду на заказ. Что творит этот конченый агрегатор, конечно, даже слов нету. Нахожусь вообще в одном районе, он мне кидает в другой район. Я принимаю заказы, люди видят подачи 15 минут, 18 минут. Конечно же, они отменяют. И я удивлюсь, если какой-то попадется сумасшедший, который скажет: о, не вопрос, я подожду этого водителя. Один вот такой нашелся, но там заказ, короче, хороший по всем параметрам. Поэтому я еду. Мне в любом случае надо отсюда свалить. Поэтому я взял его. Дождется ништяк, не дождется, холостым ходом выеду. Потому что я нахожусь сейчас на район Уктус. Он всегда в пробке. Вот справа торговый центр Глобус, аквапарк. Ну, кто смотрит ролики, знает, что это самое отстойное место. Здесь всегда пробки. Всегда люди страдают. Так что едем. Там кэф лютейший какой-то был, 310 что ли. Вот откуда тачка выезжает под кирпич, а она выезжает под кирпич. Куда вот ты едешь? Под кирпич, олень. Вот справа, почему они выезжают под кирпич? Потому что справа, вот эта пробка, она идет до кольца. Там в конце кольцо. И чтобы с кольца выскочить, и еще и машины, вот, которые сейчас оттуда будут поворачивать, у них главное. И вот эти вот все страдальцы там стоят. Поэтому люди выезжают под кирпич. Как можно было настроить такую фигню? А знаете почему еще? Потому что те люди, которые едут сейчас вот в том ряду, сюда, на нас, они не могут на разворот выехать. Им приходится заехать на это кольцо и развернуться. Ну, идиотство. Такое может быть в Екатеринбурге. И таких здесь мест достаточно много, кстати, и таких вот дебильных развязок. Или где светофор в месте, где огромный трафик, могут поставить на 15 секунд. И вот ты как хочешь, так и выкручивайся. Поэтому начинают все нервничать, нарушать ДТП. А если ДТП, там вообще, короче, начинают ехать по обочине. Когда вот здесь, короче, пробки, я наблюдал людей, которые ехали по тротуару. Вот прямо вот здесь по тротуару. Ну, которым вообще не втерпешь. Ну, вон кольцо, видите? Оно прям багровое. Вот отсюда с кольца выезжает, ну, 2-3 машинки. Успевает проскочить и все. Вот там. Короче, ладно. Едем.
Вот, кстати, еще одно такое же дебильное место начинается прямо здесь. Вот отсюда справа, с объездной, там есть развязочка. С нее вылетают сюда машины, на мост поднимаются. И кому нужно повернуть налево, в сторону Ботаники, им нужно встроиться вот в этот наш левый крайний ряд. Проехать вот эти два ряда, которые, пробка. То есть представьте, ты вылетаешь вот сюда, и нужно перестроиться в этот ряд. Но это же дебилизм. Это просто дебилизм. А еще вот эти вот тоже наркоманы меня подбешивают, которые понаставили себе вот этих вот релешек или я не знаю что, которые вот так моргают. В чем прикол? Вообще не понимаю. Короче, выдыхаем и наслаждаемся хорошими коэффициентами. Вот вам наглядно. Вон, видите, ребята подъезжают с вот этого дублером, мать его. И им нужно, конечно же, именно повернуть налево. Они на этот дублер повернули для того, чтобы попасть на улицу Кристинского. Но для того, чтобы попасть на улицу Кристинского, им нужно проехать вот эти два ряда и вклиниться в наш ряд. Поэтому наш ряд стоит сейчас дольше, чем должен стоять в обычное время. Ну, не в обычное время, а в тот момент, когда развязка более-менее адекватна. Но я так понимаю, сейчас они этот вопрос решат, потому что здесь строится новый автовокзал, южный так называемый. Ну и развязку они тоже строят, соответственно. А еще они вот здесь вот такой вот сделали. Видите, машина стоит, хочет развернуться. Они здесь сделали разделительную полосу. Идет двойная сплошная, я не знаю, вот она видно. И вот этим людям, которые едут... тут такой бред вообще. Вот ребята, которые едут к нам сюда, и им попасть нужно вот в этот дом, например. Им нужно проехать сюда и вот это все, уничтожить. Уничтожить нас просто, можно так сказать. Вот этот чувак хочет сейчас вклиниться к нам. Ему это делать очень, опасно. Я опаздываю уже почти на 4-я минута пошла. И мне еще ехать 5 минут. И стоять здесь можно долго, если не чуть-чуть не проявлять какую-то наглость, бычкость и все остальное. Вон они, видите, они хоп-хоп-хоп-хоп. Они все хотят сюда. И вот они хотят сюда. Но этого зелененького, ладно, мы запустим. Чувак же не виноват, что он страдает. А вот синенький, видите, вон поехал на Хонде. Я не знаю, заметно его нет, было в кадре. Вон Мазда поехала. Это уже ушлые ребята. Они такие типа, нифига себе, что мы сейчас в начало встанем. Мы сейчас прям туда проедем, чтобы всех подрезать. Я таких не пускаю. Вот мы нифига не сдвинулись. 9 баллов у нас уже пробка. Чувак вот стоит тонированный, он вообще самый умный. Вон еще один. Мы, конечно же, никого тут не пускаем. Мы едем, мы опаздываем. У нас очень мало времени. Вот еще один, смотрите, супер умный чувак. Нет, чувак, так делать не надо. Делай по-людски. Ты не умнее всех. Все торопятся. К сожалению, здесь так. Если ты побыстрее, понаглее, ты проскочишь. Если нет, будешь стоять вечность. Когда я только отучился на права, это была просто трагедия. Потому что для меня вот такие маневры были просто, невозможно было совершить такой маневр. Когда ты еще не чувствуешь габаритов, когда ты вообще не понимаешь, как ездить на автомобиле, скажем. И тут вот такая история, когда тебе нужно там втиснуться, и люди более опытные начинают тебя подрезать, и ты такой, вау, что делать? Вот так. Но сейчас мне плевать, сейчас я могу это все делать с закрытыми глазами. Так что вот. К счастью, не так много таких штук. Их много, но не прям много. Но они есть. Но с ними тоже борются, хочу отметить, что где-то что-то устанавливаются дополнительные светофоры, дополнительные стрелочки, как-то потихонечку все равно. То есть нет такого, чтобы какой-то участок, он прям пожизненно как сделали, и он так всегда и находится. То есть тоже администрация города, она замечает эту всю историю, наверное, поступают какие-то там замечания, жалобы, и, соответственно,
принимаются какие-то решения. Вот так. Ну все, я почти подъехал, опоздание вообще минимум, да? Человек просто 10 минут сверху ждет. И еще я к нему там 10 минут, ну то есть минут 20 я просто к нему подаю машину. Это же вот, ну, это Яндекс. А самое прикольное, что он сейчас отменит заказ. Ну, мне вообще по барабану. Я как бы в любом случае планировал сместиться на ботанику. Даже если он отменит заказ, я не расстроюсь абсолютно. Вот если бы для меня это был важный заказ, тогда я бы очень расстроился, что ты едешь, как бы стоишь в этой пробке, и человек такой, да ну нафиг, я передумал. Но я вижу, что он с гостиницы, поэтому, скорее всего, ну, человек готов к этому. И, возможно, даже он не местный. Короче, хватит балабольства. Поехали. Заберем человечка. Я, видимо, еще не восстановился, потому что прям на нервиках. 9 баллов. Только что было 10 баллов. Ну, посмотрите. Ну, просто дождь. Просто дождь. Ничего такого сверхъестественного. Ну, хотя, может быть, еще к школе люди готовятся. Не знаю. Короче, ребята, я сейчас включаю кнопку «Домой» и еду в сторону дома. Очень надеюсь на то, что у меня получится проскочить как-нибудь очень быстро. Ну, я знаю лазейки. Амундсен стоит. Знаю лазейки. Если что, то включусь там, здесь покатаю по моему району, поддобью чуть-чуть. Если нет, то закончу. Ну, в любом случае вас оповещу. Так что погнали. Смотрите, 5 минут до подачи, а ехать 15 минут. Они что, угорают, что ли? Я не поеду. Просто не поеду. Эту кнопку «Домой» я отжал. Я просто не поеду туда. Ничего делать нефиг. 10 баллов. Ехать в самую гущу не вариант. Вот такая херня происходит. До подачи 3 минуты, по факту 13 минут. Я просто еду в сторону дома. Пошли нахер. Он кого пытается обмануть-то? Пассажира, прежде всего, не меня. Я-то вижу всю эту херню. Ну чё, я почти дома. 38 минут. 770 рублей. Пятак в кассе. У меня еще стоит кнопка «Домой». Но я не совсем дома. Вон там вот мои дома. Нахожусь в частном секторе. Но нет, ребят. Сегодняшний день прям вот я не знаю, как работать, кто работает. По крайней мере, всем своим знакомым ребятам, кто таксует, написал, все дома. Все уже дома. Говорят, нафиг надо. Но до сих пор 8 баллов. Ну, это жестко. Ну, если ничего не прилетит, короче, то на этом мы и закончим сегодняшний день. По кассе я вам уже сказал. Вот такая за 16 заказов. Пробежали мы 145 километров. Бенза у меня нету. Влад, тебе салют. Он все время переживает за мой бензобак. Обязательно заправлюсь. Все, еду домой. Всех обнял, приподнял.